В столице жители частных домов остались без света. Сильный ветер оборвал электролинии. Аварийные службы проводят восстановительные работы в районах Сарыарка и Алматы, сообщили в энергетической компании «Астана-РЭК». Задействованы 12 оперативных и столько же ремонтных бригад. Электрики работают круглосуточно. На усиленный режим перешли и коммунальщики. С утра на уборку улиц от снега вышли больше 2000 рабочих и свыше 700 единиц спецтехники. В первую очередь они очищают центральные улицы, дороги, по которым ездит общественный транспорт.